Всем привет, ребята! С вами я, Паша. И сегодня я вам покажу, как вывести это 4-элементный монстр на острове Огненном. Давайте все. Вот чехарда. Не знаю как, но мне получилось вывести. Кангушка. Советую вам так участвовать в ходе 1 день 16 часов. Все, нашли, значит, не шмыгали. Шмыгали, что вы видели. Вот, надо вывести. Ну ладно, вот. Чехарда. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Ролик кончается.